Хочу поприветствовать всех зрителей и подписчиков канала. И вот заказал себе вот такие вот штучки. Демпферы, баферы, по-разному их называют. Для чего это нужно? Ставятся они вот так вот на петли, одеваются. Вот. Это у нас, так сказать, нового образца. Они с серединкой заполненной, чтобы вот здесь они, когда прижимают, они не сильно вжимаются. Мои старые были вот такие вот, они у меня были. Вот, и начали они уже обламываться. То есть вот так вот они выглядят старого. Они уже подтираются и начали вот эти вот штучки обламываться. Вот, ну, решил заказать уже типа современные. Для чего это нужно? Это нужно для того, чтобы у нас Рено все-таки как бы хорошая эта машина не бывала, но не была. Все равно она, ну как вам сказать, вот эти вот резинки, они скрипят. Я думаю, многие на это обратили внимание, что они скрипят. То есть, когда идет дождь или там мороз, в машине тепло, вы едете и у вас такой скрип. То есть, вот эти вот штуки, когда они стоят, одеваются они вот так вот очень легко. Одной рукой, конечно, не сильно удобно, но мы не ищем легких путей. Вот так вот они одеваются, вот так вот они стоят. То есть, когда вы закрываете дверь, вот, она даже становится по-другому закрываться. То есть у нее такой уже не металлический стук. И видите, так, и все легенько закрывается, ничего не меняет. Но при этом, когда вы едете, и так как машина, так сказать, не премиум класса, все равно у нас на ямках, на кочках у нас происходит, так сказать, двери гуляют у нас. Хотя, вот, к примеру, взять те двери, никаких люфтов у нас нету. То есть отличная штука. Стоят они на сегодняшний день 200 гривен. Брал я их у ребят с Кривого Рога. Они сами их делают. Кому будет надо. Вот такая вот бумажечка с ними идет. И, кстати, кому будет надо, у меня вот даже есть такой вот промокодик. Промокод для следующего, типа для друга, 10%. То есть они вам выйдут уже 180 гривен. Кому будут нужны, обращайтесь в комментариях. Вот, обращайтесь в комментариях, там номер. И смотрите, вот у меня, не стал этого делать. Сейчас вот одену сюда ее. И вы увидите, что может быть, к примеру, когда не настроены у нас петли. То есть, какая ситуация может у нас быть. Сейчас одену, покажу. Секунду, неудобно. Вот одеваем. И какая ситуация у нас может быть. Допустим, вот вы закрываете. Хотя нет, то у меня на старой. Так, вообще отлично. То просто стояла у меня старенькая, и на ней поджимала петлю. То есть, если у вас, допустим, вы закрываете, оно плохо закрывается, то регулируется петлей. Немножко отпускается, 2 болта, совсем чуть-чуть. И закрываете, петля встает на место, и потом затягиваете. То есть, отличная штука, рекомендую. Вот. Совсем по-другому. Вот, смотрите, без нее какой у нас звук. Слышите? Такой металлический. То есть здесь уже звук немножко тише. Так что, кому было полезно, подписываемся. Кому будут они нужны, дам контакты ребят. Вот, заказывайте. Шикарная штучка. Все, всем спасибо за просмотр. Кому было интересно, подписываемся. Кому было непонятно, спрашиваем. Всем хорошего, мирного дня.